Кто-то в роликах спрашивал, говорит, всегда показываешь маленьких, покажи подростков, они у тебя вырастают вообще. Да супер вырастают, ребята, вообще проблем нет. Вот посмотрите, в ячейке у меня не больше, чем 3 кролика. Пространство тут огромное, им хватает, вообще без проблем. И также стоят 2 кормушки. Поение ниппельное, там вот есть труба с соском, и идет это все вот сюда, к этой емкости. Вот. И на всякий я все равно ставлю емкость для воды как страховка.